Автомашина вам принадлежит? Ну, по страховке езжу. В автомашине что-либо запрещенное имеется? Да? Что имеется? Наркотики. Наркотические средства, да? В каком количестве? 4 килограмма. 4 килограмма. Где? Задняя правая дверь. Задняя правая дверь. В обшивке? Да, хорошо. Что нужно были сделать с наркотиками? Закладками оставить. А? Так, указывай, где там? Ну вот, обшивку надо снять. Обшивку надо снять, да? Да. Ага. Так, что где-то есть?